Говорим про расстройство сна, например, про апноэ во сне, про храп, про бессонницу, нужен медицинский прибор. Вот, например, компьютерная сомнография. Вот я являюсь амбассадором этого метода, и в этой студии я уже рассказывала про этот метод. Вот компьютерную сомнографию мы можем установить на один прибор, на одну руку прибор, а на другую руку мы наденем гаджет, и здесь мы можем увидеть корреляцию и посмотреть, насколько же гаджет был неправ. Как минимум человек успокоится. То То есть есть, это какой-то прибор, который вы вешаете на руку, как мгм, вот кардиологи что-то вешают, чтобы понять сердечные вот эти ритмы, да. и он отслеживает, как я сплю. Настоящий медицинский прибор, который одобрен обществом врачей, сомнологов, и по нему можно ставить диагноз. Это важно. Даже как кардиолог он не может взять приложение мобильное и сказать: ой, у вас инфаркт. Никто ему не поверит. Нам нужно ЭКГ, прям настоящий ЭКГ, медицинский прибор, так и здесь. И поэтому я призываю пациентов не ставить себе диагнозы, пойти к врачу, сделать медицинское исследование сна